гости, а также Ваша Светлость. Хочу поблагодарить всех за то, что дали мне возможность выступить. Знаете, я хочу начать свое короткое выступление с цитаты одного известного советского поэта с украинской фамилией Евтушенко. Хотят век русские войны? Эти слова из советской песни стали для всех нас уже не риторическими. Этот вопрос теперь касается всех. Всех нас. Не только тех, кто остается там на линии соприкосновения. Не только тех, кто живет в мирных городах, но и вас тоже. Хочет ли Кремль войны? Надеюсь, что э, вопрос именно так и нужно ставить, потому что простые русские люди, простые парни, а тем более их матери и отцы, несмотря на мощнейшую пропаганду, не хотят воевать. Что нам делить? Что им, русским, защищать на нашей земле? Делить нашу землю? Так у них ее много. Нет, у нас ее нет. Бога, так он над всеми один, что же русским защищать, катастрофический уровень жизни в России, нищенское состояние людей, безмерную коррупцию, высокую смертность, низкую рождаемость, прогрессирующую безграмотность, алкоголизм до да беспамятства? Нет. Уверен, что суть в другом. Интерес маленькой кучки, сидящей в Кремле людей, решает судьбы миллионов. И в реализации этой стратегии все средства хороши. На чем же строится вся эта воинствующая риторика? На чем основана идеология их гибридной войны? На трех точках опора. Первое, что в Украине нелегитимная власть. И это неправда. Потому что даже на сайте их президента часто выходит сообщение. Президент России Владимир Путин говорил с президентом Украины по телефону Петром Порошенко. Вторая точка опоры, что на востоке нашу целостность нашей страны, Украины, защищают фашисты, бандеровцы и правосилия. Это тоже неправда, мы не фашисты многие из нас, как и я, говорят и думают на русском языке. Мы обычные украинцы, живущие в центре, на западе, на востоке, защищаем свою целостность. И третья точка опоры, что эта война, это война жидомасонов, если хотите, католиков против православного мира. Это одна из ваших мысли, которые нас всех соединяют, то, что это неправда. Потому что нет войны между христианами. Все мы верим в единого Бога. И все мы не хотим войны. Что защищаем мы? Право на достойную жизнь, право на свободу, право на то, чтобы жить в своем доме. Да, наши дети. А у нас с супругой пятеро детей хотят иметь будущее. Они хотят ходить в школу, хотят э, кушать еду, хотят быть одетыми, хотят радоваться, хотят быть счастливыми. И мы тоже хотим, чтобы наши дети были счастливыми. Я, э, как человек, который более года нахожусь э, на Востоке, выезжаю туда, занимаясь освобождением э, военнопленных, заложников. Вижу страдания обычных людей. Я многократно заходил за линию соприкосновения с разных сторон, когда шел в пригород Донецка один, забирая 20 наших ребят, передавая до одного человека, который совершил преступление, когда шел на легендарный 32-й блокпост с белой футболкой, потому что не было белого флага, но было их требование генералу Атаману Петрову. Когда... Ехал в Москву разговаривать с Кириллом и просить его за нашу надежду. Говорил ему на ухо шепотом. Говорил ему Владыка, наша надежда может умереть. Помогите спасти надежду. Эти слова на русском языке имеют большое значение, потому что имя надежда, оно есть словом надежда. То я думаю, что вы переведете правильно. Спасибо. И вы знаете, каждого из нас касается эта война, необъявленная война. Скажу, как нынешний уже советник главы безопасности Украины, для нас это не приоритет, а тяжелая работа. Мы каждый день стоим там и предотвращаем преступления, которые совершаются именно на этой линии соприкосновения. И когда нам говорят о том, что там нету русских военных, мне становится смешно, потому что я сам участвовал в вопросе десяти десантников, которые якобы заблудились, но, как оказалось, за три дня до того, как они зашли к нам, они уже писали в соцсетях, мы идем бить майданцев. с своим девочкам. За два дня до того, как они зашли к нам, они отдали все свои личные вещи, которые бы каким-то образом могли их отождествлять. И за день, за заходы к нам, они перекрасили танки. Танки – цвета украинской армии. Я общался с Серафеевым и Александром, с этими двумя ГРУшниками, которые пришли убивать наших ребят. Я им задал вопрос, когда был с ними в Киевском госпитале. Вас все устраивает? сказал да. один из них пошутил. У нас на две палаты один пульт от кондиционера. Кафе Говорю, какие-то есть еще замечания? Мы хотим побыстрее вернуться домой. И когда 25 июля был задержан Владимир Старков, мою регулярной армии, старший офицер, который сопровождал современное русское оружие, которая изготавливалась уже в 21 веке. Я тоже стал ему вопрос. Если мы говорим о пропаганде, которая действует на все, и здесь тоже, то скажу вам так, что они работали четко. Сразу на следующий день, в ночь, они дали фейковую информацию, что Надежду Савченко освободили. И мне сейчас в ночь звонили журналисты. Это правда? Это правда? Я вынужден был говорить, что нет. На следующий день они сообщили о том, что якобы украинские пограничники расстреляли российских журналистов на границе. Это тоже было неправда. Для чего они это делали? Чтобы отвлечь. Отвлечь от истины. И скажу вам так, что этот майор есть одно из главных доказательств. Что здесь, на нашей территории, в Украине, воюют российская армия. Министр обороны, обороны говорил о двух корпусах. Скажу, что здесь действует 176 лагерей, военных лагерей. Мы ежедневно задерживаем диверсионные группы. Они приходят сюда не с рогатками, а с оружием. И местные жители, несмотря на эту активную пропаганду, на этот так называемый Стокгольмский синдром, они уже не хотят воевать. Я помню, когда я забирал индийских студентов из Луганска, мы случайно зашли за линию соприкосновения прямо в пригород Луганска. Я боялся, очень боялся. И когда этих, этих похудевших студентов, граждан Индии, вылез 80-летний старик, я подбежал к нему. И я его обнял. И он мне сказал, мы не хотим войны. Я призываю вас быть открытыми на нас. Мы такие же, как вы. Мы тоже любим Свободу, мы тоже любим нашу Землю, мы тоже любим традиции, мы тоже, как многие из вас, молимся. Вы знаете, я записал сегодня слова президента Рузвельта, меня они очень тронули. Справедливость не в том, чтобы соблюдать нейтралитет между добром и злом, а в том, чтобы везде, где только возможно, находить добро, придерживаться его и противостоять злу. Все зло совершается в темноте, а мы живем в свете. Вы знаете, я, когда еду туда, меня часто сопровождают настоящие офицеры, настоящие патриоты Украины. На первое освобождение со мной поехал глава службы безопасности нынешний, когда он был начальником антитеррористического центра, генерал-полковник Василий Грицар. Он оделся в обычную форму солдата. Но это очень помогало и вдохновляло ребят, которые были со мной, военных, которые защищали нас. И когда мы привезли этих 27 человек, нас встретил президент Петр Порошенко. Я помню, как он нас встречал, когда он говорил с этими героями, он прослезился, потому что это его вот трогало. Я думаю, что каждого из вас это тоже трогает. И не забывайте про нас. Потому что у нас с вами общая свобода. Вы знаете, я хотел бы еще много сказать, но я не буду вас больше отвлекать. И действительно очень много дел. Скажу только лишь в конце несколько важных вещей. Может быть эмоционально. как и вы, обычно граждане своих стран. Мы делаем свое дело. Наша сила – это ваша сила. Наша свобода – это ваша свобода. Слава всем героям. Слава Соединенным Штатам Америки и слава Украине.